всем привет, дорогие друзья, с вами, как всегда, я, Любопытный Бро. Сегодня я буду делать обзор на карту. Карту этот сделал, как всегда, мой подписчик. Итак, посмотрим, что это за карта. Эта карта называется Камин. Так, читаем. Приветствую, Куриоус Бронг. О, это для меня. Это механический камин. Это камин. Сначала посмотри, как он работает. А потом нажми рычаг и один раз нажми рычаг. И жди, пока камин загорится. Чтобы его потушить, дергай еще раз. Так, вот он сам камин, как я вижу. Тут... Ну ладно, пока что не будем смотреть, как... Посмотрим лучше механизм. Вот как устроен механизм. Вот все детальки его. Как-то и даже непонятно, но прикольно. Долго он делал ради меня. Говорю ему спасибо огромное. Вот я посмотрел, камин на самом деле интересный. Вот, смотрите. Нажимаю. Ждем. Так, ждем. И что мы видим? Камин загорелся. Как это прикольно. Вот только жалко, что его только один раз можно запустить. А теперь, чтобы его потушить, мы еще раз кликнем. Так. Идет, льется вода. И мы потушили его. Ну, тут дальше вода потом не убирается. Ну, жалко. Но мы все равно, если опять вот так сделаем, закроем воду. Так, ждем. Должен загореться, кажется. Или нет. Или мой косяк. Ну, короче, вот такой вот каминчик сделал мой подписчик. Спасибо ему еще раз огромное. Вот. И попрошу его сделать еще какой-нибудь там механизм. Или сделай мне, пожалуйста, какую-нибудь карту на прохождение. Я обязательно сниму. Очень обязательно. Вот. Еще мне как хотелось, чтобы кто-нибудь сделал для меня карту не на ровном мире, а на бесконечном мире, на простом. Там всякие пещеры, всякие лабиринты, чтобы были. Вот так вот. На самом деле, не, каминчик прикольненький. Так, давайте мы взлетим, посмотрим. Нажмем вверх. Так, что там у нас пооткрывалось? Так, то у нас закрыто. А у нас закрыто. А мы сейчас нажмем. Нажимайся. Так, теперь они открыты. И как это работает, я не пойму. Все, я понял. Я понял, как он работает. Ну ладно. И хочу вам показать собственного скина. Я его сам сделал. Видите, какой? И надпись КБ, Куриоус Бронг, мое имя. Такой весь золотой, белый. Галстучек у него, корона, зеленые глаза, и он с бородой. Если вам нравится мой скин, ставьте лайки. И если вам понравился камин, еще больше лайков. Ладно, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал и обязательно ставьте лайки. Всем пока-пока.